сам про этот фильм матчи с Галачиной. два матча. Действительно, они были важны для команды Мы сыграли турнир в Польше, три игры, потом пять игр сыграли в Литве. И получается, это была девятая-десятая игра, и они были очень важны в первую очередь. Это принципиальный соперник для нас всегда был Львов. Это наше дерби западноукраинское. Плюс посмотреть и проверить себя, как мы провели комплектацию, какая у нас расстановка игроков, как мы смогли справляться с ну и просто проверить себя уже. Это были последние наши игры перед началом чемпионата. Я думаю, что они получились. И здесь была очень тяжелая игра и во Львове. Хотя мы вели 20 очков по ходу встречи, игра сложилась непросто. Мы сделали определенные выводы. Я думаю, что все будет нормально перед стартом. Что вы по складу команды? Это остаточный вариант? И в компетенции не прогадали? Не ну, тяжело говорить. Там, я уверен, что не прогадали. Э -э осталось только правильно реализовать ребят. Они сегодня находятся в неплохой форме. И показывают хорошие игры. Но чемпионат, товарищеские игры, это товарищеские игры, а чемпионат это чемпионат. По супернику, пару первых суперников, я команду Смотрели, да, есть у нас материал по последним играм Фера, изучали их серьезная команда всегда и была, надо к от ней отнестись с уважением. И хорошо, что это домашняя игра. Знаю, что под товарищеским играм со Львом, что зритель соскучился по баскетболу. И надеюсь, что будет, как обычно, полные трибуны и поддержка зала. Вы уже бачили календарь, как вы ну, честно говоря, я пока полностью весь календарь не видел. Я просмотрел первые три игры, потом то есть мы работаем в цикле там как обычно, то есть месяц вперед и работаем. Дальше матч будет домашний первый, Ну безусловно, безусловно. Думаю, что да, потому что у нас первый круг очень тяжелый, как вы говорите по расписанию у нас 5 только домашних игр и выездных, поэтому естественно любой домашний матч очень важен и в этом году мы играем в два круга и право на ошибку меньше и меньше. Какие у вас очевидные тренера в сезоне? Не, у меня позитивно и с хорошими эмоциями смотрю. В сезон тоже соскучился по баскетболу и с нетерпением жду начала. Какие гости болевали? Я знаю, что там готовится какой-то сюрприз для болельщиков и даже не сомневаюсь, что будет полный, полный зал.